Ну вот, пришла в курятник. Привет, девчонки. Вот такая у нас картина. Помираем. Ну, а так, чтобы не закапывать. Да, девчонка? Все у нее тут вообще. Будем забивать. Она и так у нас, вон, такая девочка, кривая была, косая, помирает. В общем, да, подружка. Да, будем забивать. Буду забивать, потому что если она умрет, то закапывать. А куда закапывать? Вы же понимаете, холодно, все замерзло, все промерзло. У нас сегодня было -8 ночью. В общем, пойду забивать, посмотрю, что у нее. Если все чисто, значит найду, ей не чисто. Если какие-то проблемы, собаки. Вот такие дела. Все делаю очень пусто. Мешок с дыркой, голова туда, ведро с водой. Подвешу, скапает кровь. В общем, вот она уже даже глаза закрыла. Вот такая. Ну что, приступлю. Снимать это не буду. Потом просто показала, как я забиваю. В общем, так вот. Все простенько. Нагрела я водички, положила, замочила кипятки. Ну что, буду общипывать. Доброго всем утра. И мне доброго утра. Вот. Ну вот так у меня утро проходит. Иногда, не всегда. Иногда я просто кормлю всех. Вот. Ну, это редкие такие случаи, но бывает. Да. Ну, ничего не сделаешь. Закапывать не получится, потому что все замерзло. В общем, видео сегодняшнее должно быть не об этом, конечно. Я собиралась в город, так как у меня закончились продукты. Вот. И надо было купить там премикс такое. Ролик должен быть не об этом. Ролик должен был о том, как я ездила в город, хотела вам показать, вот какой у нас рынок, хотела показать достопримечательности наши в округе, но, увы, надеюсь, это будет в следующем выпуске. Ну, а сейчас я буду заниматься курочкой. Я в курятнике трошки поприбирала им, постелила соломки свежие, поставила водичку теплую с леголем, потому что одна курочка у меня, сейчас я покажу, сопли у нее, вон, девчонка снеслась. Что? Иди, что ты думаешь? Снеслась, трошки я поприбирала, вон она как раз пошла есть. Так, это уже другая, ту я вылечила. Сейчас чихает, носик. О, все как в прошлый раз было с другой курочкой, все то же самое. Носик мы вытерли, посиди. Ой, да. Ну, она ест, значит, не глисты. Так, ну что, начнем сейчас профилактику. А на завтра дам уже, посмотрю, то скорее всего она уже и нестись хочет, да. Вот так, да. Давай, девчонка. Не хочет сильно она. Придется брать так. О, давай, моя красавица. Давай. Вот так. Сначала в нос. Не очень приятно. О, чухается. Нос пробили. Хух, скажи, да? Давай. Открываем рот. Ай, что кусается. Давай. Не очень это вкусно. Вот этот препарат, я о нем рассказывала.
Фух, скажи, да, ой, невкусно, нифига. Ну, надо. О, курочка уже хочет нестись. Вот, а у меня такие с ней проблемы еще тяжелая. Молодец, сейчас я еще. Набрала шприц. Тут у меня Лиголь с водой. Давай. Не помирай. Водичкой запить надо. Давай, не помирай. Помирай. Я еще не давала разрешения на помирать. Молодец. Давай. Так, еще. Ну, хорошо. Еще. Что, глазик. А ну, второй открыт. Этот что, заплыл, да? Так. Открылся. Ну, эти девочки у меня такие ручные, бегают за мной. Ой, посиди. Давай еще водички, давай. Вода с Лиголем. Вот. Начинает покашливать. Антибиотик не хочу давать, бо она уже кублится нестись. Ему же время. О, хорошо. Ну, что сделаешь? Вот такая у нас работа у птицеводов, да? Мамуля. Во, нос сух теперь хороший. Сейчас поймаю другую. Посмотрим, что у нее. Поймала следующую подружку. Так, наелась. Как с носом. Будем смотреть нос. Давай. Сопливит тоже. Девки, вы что? Сопливит. Так, начинаем первое. Что мы начинаем? Давай. Не очень приятно, они это уже знают. Давай. О, аж глаза, фу, залаживает. Ой, не очень нравится. Ну ничего, это... Ну посиди, ну ты такая, да, спокойно. А это, ну такая у меня. Не... Я в прошлый раз экзекуцию делала. Она не сильно любит. Не нравится ей, но деваться некуда. Давай. Если до завтра ничего не изменится, будем давать антибиотик. Ну, не хотелось бы. Вы знаете, что я не очень это люблю, с антибиотиками заниматься. Давай, подружка. Давай, моя хорошая, давай, надо. Давай. Давай, еще сейчас. О, вот так, сейчас еще. О, Петрушечка ты мой, мальчик. Так, продолжаем. Второй шприц. Все то же самое. Вода с Лиголем теплая, всегда даю так. Вот что-то они у меня с самого начала как не очень. Ну, девок жалко, молодых. Все. Вот так. Всеми препаратами. Они, девчата, такие у меня две ручные. Вот ходят за мной, все время думают, что я что-то им дам вкусненькое. Такие хорошие девочки. Были у меня в прошлом году тоже две таких девочки. Ну, пропали. Я в этом году опять их завела две. Ну, нравятся они мне. О. Вот она кублится, ищет, где ей там. Я уже ее вниз садила. Но она наверх, да? А такие ручные девчонки. О. Ну ничего, ну сопли есть. Ну не хочется давать антибиотик. Но если не выздоровите, придется. Вот она думает, что она уже снеслась. Ищет, квакчит, ищет. Вот нестись ей хочется. А туда, куда я ее кидаю, но никак она. Так, кто у нас здесь? Вот, смотрите. У нас мама Лигорн. У нас она сидит. За шторкой уже второй день. Фырчит. Ну что ты, на чем ты тут сидишь? Ничего нету. Яиц нету, ничего нету. Но мы сидим. Не знаю, если плохо
Если будет долго сидеть, выкину ее. Там тоже сидит. В общем, вот так. Поубирала немножко. Вот она нервничает, ищет. Я, в общем, взяла у девчонок яйцо. А ну иди вот туда, иди. Попытаюсь я ее, иди. Ну хочет же ж нестись, иди. Ну хочет же. Они уже давно должны были снестись. Но у нас всегда продавцы, конечно, немножко обманывают по возрасту. Ну вот лежит там яйцо, и вот она хочет, она ходит, квохче, да. Но я тебе оставлю яйцо, только не съешь. Она меня ест. Ну вот воду поставила с леголем здесь, и воду поставила с леголем там. Сейчас их загоню на какое-то время, чтобы они... А то они вон сидят, холодно сегодня. Даже днем не потеплело. Сейчас загоню, пусть посидят. Мало, конечно, места девочкам. Но ничего. Все равно потери есть в хозяйстве. Если кто не несется, все равно мы как бы на праздник вот забиваем. Ну ничего, он соломки свежие дала. Поставила воду с леголем. Вот она ходит бедная. Хочет нестись. Но ничего, придумает. И я пока ничего поставить не могу. И соорудить тоже ничего не могу. Такое закрытое. Вот. Ничего, пришли поесть. Сейчас сюда насыплю комбикорма. И покушают. Там тоже вон стоят, кушают. Там тоже есть комбикорм. Ну ничего, пусть посидят, бо холодно. Загнала своих курочек. Холодно, -6. А эти еще 2 начали мои сопливить. Вот, вчера заметила, немножко прокашлялись. Думаю, надо быстро что-то делать. Вот такие дела. В общем, думаешь, ты всех вылечила? Ага, да, конечно. Обязательно что-то у тебя пойдет не так. Ну ладно, с курами закончили. Пойду разбирать ту курицу. Бо я ее только общипала и обсмолила. Вот. Худая, как барабан. Роки. У нас вечер. Выпустила я красоток своих. Полчасика погулять, пока я воду ношу. Чуть подкашливаем, да? Ну, а ну покажи сопли. Ну, хотя бы сопли не идут. Ну, завтра с утра воду вот пьют. Пьют водичку хорошо. И там хорошо попили. Ну, посмотрим, чего я с камерой-то пришла. Хочу вам показать. Сюда бросала я яйцо специально для черной курочки. Вот это побольше. А вот она снесла. Вот черная курочка занеслась. Маленькие пока яички, ну крепкие, могу сказать, без каких-либо пятен. В общем, хорошие яички несут. Вот так. Это я взяла с того загона, а это она снесла. Я ей показала, где надо нестись. В общем, хорошо, занеслись они. Да, девчонки? Молодцы. Так что, что-то покашливают. В том загоне не покашливают, а в этом покашливают. Что, опять кашлянули? Ну, завтра опять профилактика. А у тебя как с носом? Молодцы, чернобаечки мои. Ой, какая ты, да. Петя у нас что-то такой недружелюбный в последнее время. В общем, тут такая разношерсть живет с ним. Говорили, что это лигурный Сэнди, потому что плямки лигурные, они чистые. Но я так скажу, мне продавали как 4,5 месяца. В общем, могу сказать, что мне продали как 3,5 месяца, потому что вот на сегодня, на сейчас я могу сказать по
потому как они раздались, девки, потому как они себя ведут, они уже, ну вот им как 4,5. Ну, а продали мне как 3,5. Вот стоит парень, что нахохлился, не знаю. Или это курочка. Ну, в общем, не знаю. Пока. Ну, едят. У нас уже вечер. Так, вывела немножко погулять. Днем не гуляли. Вот. Уже сосед затопил трубу, печку. Эти гуляют тоже мальчики. Особо никто не хочет гулять. Как раз думаю, запишу вам видео, передохну. Бо очень устала за сегодня. Такие фиолетовые мои ходят. Вот такая гора мусора. Это только с одной вот этой стайкой посередине. Потому что в этой стайке сидит только 6. В той, если взять 2 загона, 5. А здесь 21. 21 утенок. Да? Да. Но утенки уже, утята уже выросли такие большие. Сегодня им 3 месяца. Вот, буду их взвешивать. Взвешу вам самого большого с одного загона. Ну, вот этот вот стоит парень. Это его дамы ходят за ним. Вот ему 3 месяца. Красавцу. И этому тоже. Два мальчика. Ну, коричневый больше. Ну, тут завтра уже повезу на поле ее, навоз. Бо сил нету на сегодня вообще никак. Еще и воду набирать надо. Поставила, сейчас еще воду буду набирать. Бочку, потому что осталось полбочки. Ну, это теплая вода, она стоит там. На всякий случай я курей пою. Да, гуляют все. Кто-то двери доедает, кто-то гуляет. Все, немного погуляли, он уже тулится. Я все почистила. Водички свежие налила им. В общем, уже все бегут, потому что холодно. Ну что, мои дорогие, буду с вами прощаться. Буду загонять в ее небольшое хозяйство. Сейчас уточек и курочек. Вот такое небольшое видео. Спонтанное, можно так сказать. Я вам записала. Каждый раз думаю, запишу такое или такое. Но так не получается. Получается всегда все спонтанно. Ну что, мои дорогие, всем пока. И до новых встреч, друзья, на канале Удачный Микс. Пока-пока.